Приветствую, попали снова на канал Мохнатые руки. Продолжение с модернизацией балкона продолжается. Сейчас вот вентилятор выключенный. Буквально 5 минут стало тепло, комфортно, даже жарко. Вместо вот этого регулятора, он сейчас уже не выполнял никакие функции. Здесь обороты понижали лампочки. Благодаря лампочкам сейчас сопротивление шло через спирали, через хром-ванадий, как там накаливание, через металл хром-ванадий. Соответственно, как сопротивление уступало, и обороты вентилятора регулировались. Сейчас мне подсказали вот такую фигню прикупить. Я вот говорил, что возможно не придет. Приехала. Странно как-то все это отправили. Они просто не отправили ни трек-код, ничего не дали. Смотрите, эхо нету. Как я и говорил, что когда есть белье, постельное белье висит, и эхо нету. То есть там сами говорите, что я сам себе решение проблемы нашел. Постоянно вешаю белье, либо пускай, чтобы белье постоянно висело, либо, значит, получается, стирай без остановки. Соседям, наверное, надо предлагать. Приходите и сушите белье у меня. Так, этот вот выкидываю сейчас. И вместо него, вот у меня электрик цеплял. Здесь. Ладно, посмотрим, сейчас разберемся, как здесь он что подцепил. И прицеплю его куда-нибудь. Так, провода короткие получается, придется сюда цеплять. Сбоку, наверное. Вот за этот край прикрутить только. Здесь. Ну вот здесь, по-моему, можно попробовать просверлить. Так-то вот сюда лучше прикрепить. А, вот сюда не достанет. Провода коротковатые. Вот сюда бы поставить. Было бы хорошо. Пока вот смотрю, разбираюсь, не могу понять. Подцепил два провода, приходит два провода, уходит какого-то хера 3 провода. Как так? Не понимаю. Сейчас попробую понять, как с этим жевать. Запускал, сейчас работает на минималке, все равно есть пук-пук-пук-пук. То есть это, видимо, ненормально. То есть двигатель не должен работать на таких оборотах. То есть тут разобрался, что мне электрик наделал, лишний провод, зачем-то он не так вот цепил. То есть этот провод, в принципе, можно выкинуть. Вон сейчас конец просто болтается, не подцеплен он. И вот он здесь, этот конец. Туда же закину просто, пускай там будет. Такая штука сейчас на однерочке стоит. Делаю на двойку. Вот. Идеальная работа. В принципе, то же самое с лампочками можно было проделывать. Но и так жара. Еще плюс 2 лампочки жрут. Кстати, вот смотрите, по картам какая фигня у меня. Жарко было. Вот это добро должно было стоять вот там вот. Отвалились. Сюда приклеилось. Одна улетела. У меня здесь стояли вентиляторы. Продували. В вентиляторе внутри приклеилось. Короче, видимо, очень лето жаркое было, ну вот на то и нормально все. А вот здесь вот все с карт поотваливалось. В этой карте где-то месяца, наверное, 3 с последнего приобретения. 3080 за 155 покупал, когда мне маленькая волна хайпа спала. Еще второй надо такой же прикупить. Покупал доставкой, получается 5800. 570 рублей доставка. Магазин назывался Очаг в Екатеринбурге. Думал, что обманут, как-то все странно выглядело. А нет, прислали. Так что большое спасибо им. Спасибо, извиняюсь, то, что не доверял. Четко сработали, молодцы. Да соберу все-таки и покажу. А, уже скажу, что делал на максималку. Жена кричит, что происходит? Я говорю, что случилось? Вытяжка, говорит, сейчас отвалится, в обратку начала вытяжку высасывать. Ну, то есть, обороты двигателя в максималку. Я не помню, сколько по производительности, но там какие-то большие очень объемы прокачки были. Заметили? Эхо нету, благодаря белью. Так, вот это просто вращается от того, что поток воздуха выходит теплый. Само по инерции. Там еще крышку не поставил. Сейчас крышку поставлю. И сейчас мы с вами пробуем стартануть. Так, где тут у меня? Так, все подцеплено.
Угу. Как странно по поводу кабеля. Здесь холодный, а здесь почему-то теплый пошел. Не знаю, может тут греется, но очень неприятно это, конечно. Ладно, надеюсь, поживется немножко. Так, как я сказал, первый старт. Нажимаем кнопочку. Вот на малых оборотах ему тяжело стартовать, он гудит. Слышно, не слышно? Это также все на однерочке. Сейчас на двойке. Тройка. В принципе, нормально. Вибрации такой, шума нет. Ну вот, да, сейчас вот чувствуется. Вот этот надо щит. Посадить бы его на резину. И мне подсказывали, что вот это все дело тоже на резину посадить. На прокладке резину и на втулке. Но в принципе вот это вот уже сейчас отлично. Большое тебе спасибо, что ты подсказал мне вот про такую вещь. Огромнейшее спасибо. Смотри мои видео. Подписывайся на канал. А ты был на канале, или вы были на канале, если кому-то это неприятно слышать. Мохнатые руки. Пока-пока. Так, давайте, все-таки забыл самое главное сказать. Спросите все равно, какая модель, где покупал. Повторяюсь. Моделька... Так, что тут сфокусировалось? Нет. Эта камера стоит 40 тысяч, такое же говно, как и мой телефон. Сейчас пойду вам покажу, что на нем нарисовано самом. Ну я покупал, на этом, поэтому ориентировался. По модельке вот, смотрите. Засвечивает. Я ориентировался просто на то, что мне подсказал подписчик. Если другие варианты, он сказал, у меня вот такая штука работает, все отлично, сейчас фотографирую. Вставлю. Фотографию вставлю, чтобы лучше было видно.